Очень точно цыганское гадание. Давайте посмотрим ваша любимая тема. Что стучит? Стучит на сердце пятерка мечей, карта противоречий. Что-то в вашей жизни идет не совсем так, как хочется. Вот на душе скребутся кошки. Надо принять решение, в каком направлении двигаться. Что бренчит? Бренчит то, что нас триггерит, то, что нас раздражает. Здесь верховная жрица. Верховная жрица какая-то здесь может раздражать вас, эзотерик, практик, может быть, я вас раздражаю, не знаю. А может быть, вам хотелось бы пойти в эзотерику по этой карте, и вас это очень сильно вот как бы беспокоит, вы это держите в голове. Что уходит? Уходит десятка мечей. Карта тяжелая достаточно. Какой-то период черный, он заканчивается в вашей жизни по десятке мечей. Здесь полоса темная, страшная заканчивается, на смену приходит полоса светлая, потому что старше десятки мечей уже у нас нет арканов, и поэтому здесь все начинается заново. Что приходит? Императрица. Карта самодостаточная на женские энергии, все получается, плодотворное, плодородное, новое начало какое-то, может быть беременность у кого-то, может быть по императрице вступление в брак, а также любые новые проекты, которые вы задумали, императрица говорит вам: действуйте. Что на крыльце? Суд. У кого-то проиграются дела судебные, будете с кем-то судиться, выяснять отношения, расставлять все точки над «и». Но суд — это карта такая, она глубокая, она справедливая, она о том, что сейчас хорошее время, чтобы все выяснить, говорит вам старший аркан суд. Что на крыльце? Туз посохов — карта нового начала, и это о том, что будут новые отношения, либо новое дело. Кто-то начнет строить дом по тузу посохов, потому что туз посохов — это у нас еще черенок дерева, который мы в землю воткнули, и, может быть, построим из этого дом. Что уходит от нас? Восьмерка пентаклей. Некая, знаете, такая закоренелость, что ли, по восьмерке пентаклей. С одной стороны стабильность, а с другой стороны рутина, ощущение дня сурка, что все одно и то же, и это от вас уйдет по восьмерке пентаклей. А что придет? Старший аркан мир. Какая-то ситуация завершится благополучно. Возможно, негативный опыт какой-то закончится, и начнется здесь все по-новому, все по-другому. Чем дело кончится? Отшельник. Отшельник — время побыть наедине с самим собой, понять, что же в вашей жизни является вашим фонарем, в каком направлении вам нужно двигаться. И чем дело успокоится, последняя карта. Шестерка мечей, карта движения. Дорога — бросить все к черту, вообще сесть на лодочку и уехать куда подальше, а может быть в отпуск, а может быть поменять что-то кардинально в вашей жизни. По шестерке мечей не надо бояться. Пусть будет так.